Мотор туда, короче, закинул и тесу еще набил. Фермер, нафиг. И в эту, ух ты, вот чё. Ёба, ой, ёба, дурак, а. Пиздец. Вы завтра работать будете? Ох ты, елки-палки. Вы просто нам
тебе. Опа, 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 поехали, как? Опа. Вы живы? Вы живы? Эх, придурок, ну кто так делает-то? Не, остановится. Ну потому что нельзя на перемете тормозить, ну ей-богу, ну... Кальяном мы качаем, а ты наедине с диваном так красивый. И без спора важная особа, но я счастлива. А ты что-то не... Да ты его не знаешь. Так что сидим спокойно, никуда не ходим, ни массажа, ни пьем, ни знакомимся. Ой, ребят, Олежек свободен? А вот не надо хамить. Это мой... Тоненько, да, вот так вот, струечкой, блядь. Сука, не говори ничего про стойки. Тихо. Успокойся.